Друзья, всем привет! Сегодня приехали кидать на озеро. На такое были в том году на нем. В этом году, то есть первый раз на это озеро приехали. Так, в разведку, так сказать. Оно уходило, его прорвало. Вся рыба, говорят, уходила. Ну, кто-то говорит, может, осталось. Вот мы сейчас проверим. Вот. Накачали лодки, все собрали. Уже готовимся выплывать. Ну все, друзья, небольшой ветерок вон там на воде. Ну, рябь небольшая, ветерок дует. Ну, в общем, все, уже рыбачить охота. Погнали. О, сейчас, друзья, берем спиннинг и идем спускаться на воду. Чё, как всегда? А воды что-то намного больше прям. Такие тут кусты, воды намного больше стало. Ай? Ты на свою блесну поймал. Правда, сюда надо с грузом ехать. Почему? Не знаю. Опа, кто-то есть, ребят. Щукарь. Вот она что творит. Щукаренок. Попалась, ребят, щучка. Ее отпустим, пусть бежит. Что-то у нее жабра выдернуто. Ну, ничего. Зато первый рыб. Сюда.
Опа, есть кто-то. Окунь, ребят, попался. Окушарик. Вот, ребят, окунек попался. Красавчик такой. Не крупненький, но пойдет. Больше ладошки чутка. Полосатый. Кто-то есть, ребят, хороший. Хороший кто-то. О, вот это гнило. Есть, ребят, щука. Все, попалась. Фух, ребят, нормально. Не хорошая, но такая пойдет. Оцепилась. Грамм 700 будет. 600. Ты где там? Плутала. Тихо. Иди сюда. Иди сюда, говорю. Вот она, ребят, щука. Ну, грамм 700 будет. Спина толстая, упитанная она тут. Такая попалась. Щучидза. Короче, друзья, вот тут вот заикарился я. Вон. Камыш себе подложил, сел на него. На доску положил, сел. Типа заикарился. А то ветер страшный прям. Несет туда и несет. Вот. И вот так сижу, кидаю на середину туда. И вроде клюет. Щучку поймал. Нормально. Сейчас еще в этом месте посидим, пойдем дальше так. Ветер тут только так рыбачит. А то озеро это поле. Из двух вон там тоже поле. И вот ветер сильный такой. Ну, продолжаем, ребят. Хорошо озеро нас радует. Опа, есть, ребят. Еще щука. Оп. Еще одна.
еще одна, ребят, щучка попалась. Тоже толстенькая, упитанная. Хорошая такая щука. Куда? Ай? Выплывать будем? Да ну не знаю. С снастям, друзья, у меня вот такая блесенка. Ну, Mepps Ugly Long та же самая. Только вот золотистый у нее ободок. Ну, сам лепесток тоже золотистый. И наклейка вот перламутровая такая. Но так все у нее то же самое. Поводок обычный, зелененький, стальной. Плетеночка у меня Strongline 1.2 PE, 4-скрутка. По спиннингу все то же самое тоже. Kaido Absolute с тестом 5-20 грамм. Ну и катушка Kaido Dis 3000F. Стандартный у меня наборчик. В этом году обновился. Купил с тестом поменьше. Хотел брать ультралайт, но что-то подумал. Не знаю, щук вроде иногда крупных ловим. И ну, что-то зацепил. Щук иногда крупных ловим. И, наверное, слишком тонкий будет кончик там. Да и вот траву тоже таскаем какую. О, еще вытащил. Для ультралайта, наверное, тяжело было. Вот так подумал и взял такой, с таким тестом. Были, друзья, сегодня на Малом Хмельчике, короче, решили туда съездить. Думали, порыбачим там, это. А перед этим у нас дожди были прям сильные. Где-то, наверное, сутки, может, чуть больше, дождь лил. Сильный такой, прям проливной. Вот, и после него мы решили, пока просохнет все, решили съездить туда. Приезжаем, а он, в общем, коричневый кинельчик. Ну, вообще коричневый, там, как будто кувшинки в песке стоят. Такие дела, в общем. Ну, не порыбачишь. И вот решили сюда в разведку сгонять. Ну, тут хотя бы немного поймали. Такие вот дела. Большой кинель грязный и малый у нас тоже, считай, теперь грязный. Рыбачить остается только на озерах. Так что вот так, друзья. И это озеро тоже, считай, уходило по весне. Ну, все-то не ушло, но большая часть. Но щука тут с окунем осталась все равно. Вся не ушла, получается. И вот тут запрудили. Дырку заделали там, где прорвало. Вот. И все, и воды даже много сейчас очень. Озеро так-то хорошее. Щуки тут тоже много ловили. Вон в те года, кто меня давно смотрит, тот видел, да. И по осени я тут крупненькую поймал на 2300. И у деда тут сходил где-то килограмм под 6. Вот, он ее видел. Так что вот такие тут дела. Ну, сейчас, думаю, немного покидаем. Посмотрим, что-то рыба вообще что-то перестала брать щучка. Да и ветерок вроде стихает, а рыба не берет. Ну, посмотрим, что сейчас получится. Сейчас, друзья, поставим вот такой поперек. Такая у него красочка. Хлюпает хорошо. Морда большая. Травку обкидаем им.
Все, друзья, сейчас вот плыву уже выплывать. Где-то у меня выплыл там. Собирается. Вот такой у меня сегодня улов. 2 щучки таких поймал. Хорошеньких. Одна вот такая получше. Самая длинненькая, толстенькая. Такие грамм 600-700. И одного окушка я вытащил. Где у меня тут? Где тут? В общем, такая разведка получилась. Вот. Там вдалеке вон коровы пасутся. Все, в общем, выплываем. Ну все, друзья, всем пока. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи, всем пока.